Сегодня мастер шаронской розы Чон Хёнён расскажет о новинке мая. Если у вас появятся вопросы, обязательно их запомните и задайте в конце лекции. 네. 네, 안녕하세요. 만나서 반갑습니다. 오늘은 제가 이제 아직 한국에서도 출시가 되지 않았고, 이번 주에 곧 출시 예정인 멀티팩에 대해서 소개를 해드릴 거예요. Здравствуйте! Сегодня я вам расскажу о новинке, которая еще даже не вышла в Корее. Она выйдет на этой неделе. Называется мультипэк, то есть мультикоробочка. 먼저 간단하게 말씀드리면, 멀티비타민을 우리가 하루에 먹기 쉽게 소분되어 있는 제품이라고 생각하시면 돼요. Для начала вы можете думать, что это набор разных мультивитаминов, которые нам нужны ежедневно. 신제품이기는 하지만 우리가 이미 먹어보기도 했고 봤던 그런 제품들이 새롭게 구성이 되어서 나오는 거예요. Это продукты, которые мы уже знаем, которые мы уже пробовали, но они выходят в новой упаковке, по-новому. 네. 요즘 점점 많은 분들이 영양제, 건강기능식품을 잘 챙겨 먹어야 된다는 이런 중요성을 많이들 느끼고 계세요. В настоящее время очень много людей понимают важность мультивитаминов, БАДов, разных пищевых добавок. 왜냐면 요즘 다들 바쁘게 살기 때문에 식사를 일단 잘 챙겨 먹기가 힘들고요. Так как очень много людей заняты, у них не хватает времени, и не хватает времени на правильную еду, сбалансированную. 잘 챙겨 먹는다고 하더라도 날씨랑 땅의 환경이 많이 바뀌어서 예전만큼 같은 음식을 먹었을 때 내가 섭취할 수 있는 영양소가 훨씬 적어요. Даже если мы правильно сбалансированно питаемся, но так как меняется атмосфера, меняется состояние почвы, земли, погоды, то сейчас уже намного меньше питательных веществ в продуктах. 그 쉬운 예로요. 예전에 우리가 사과를 먹으면 섭취할 수 있는 비타민의 양이 어느 정도 있었는데 요즘에는 예전에 사과 하나만큼 먹었을 때 뭐 섭취할 수 있는 그 비타민을 채우려면은 사과 거의 40개, 45개를 먹어야 채워줄 수 있다고 해요. Например, если мы приведем пример с яблоком, если, если, например, мы, чтобы получить из яблока те витамины, которые нам нужны, если раньше нам нужно, например, было съесть 45 яблок для того, чтобы получить достаточное количество витаминов. 그래서 사실 요즘에는 비타민 채우려고 과일을 먹는다 하는 분들은, 어, 비타민은 건강기능식품으로 채우시는 게 좋고, 요즘 과일들에는 그냥 몸에 별로 좋지 않은 당이 대부분이라고 합니다. Но сейчас же уже в тех же самых витаминах намного меньше этих питательных веществ и витаминов, и можно уже смотреть, что просто это уже сахар, то есть просто мы едим что-то сладкое и все, поэтому намного эффективнее получать эти питательные вещества уже с БАДов. 어떤 분들은 예전에는 이런 건강기능식품 잘 안 챙겨 먹어도 다 잘 먹고 잘 살았다, 이렇게 얘기하시는 분들도 계시지만 요즘은 정말 그렇지가 않아요. 음식으로 채우기가 어려워요. И, например, если также люди раньше говорили, что я хорошо питаюсь, я получаю поэтому все питательные вещества из еды, и мне достаточно, то сейчас это уже сделать очень проблематично. 그래서 건강기능식품을 따로 챙겨주면서 몸에 필요한 영양소를 채워주셔야 됩니다. Именно поэтому нужно вдобавок принимать БАДы, чтобы организм получал все питательные вещества и витамины. 보통 건강기능식품은 크게 아침에, 오전에 먹으면 좋은 거, 오후에 먹으면 좋은 거 이렇게 나눠져 있죠. А, Если так в общем посмотреть, то все БАДы, витамины, они делятся как бы на два вида. Те, которых лучше принимать до обеда и после обеда.
보통 오전에 먹으면 좋은 거는 몸에 활력을 주는 데 도움을 주는 그런 건강기능식품들이에요. Обычно витамины, которые нужно принимать до обеда, это те витамины, которые придают нам энергию. 그리고 오후에 먹으면 좋은 거는 우리 몸의 회복과 휴식을 주는 것들을 오후에 먹으라고 하죠. Витамины, которые нужно принимать после обеда, они нужны нам для восстановления и расслабления организма. 오전에 먹으면 좋은 대표적인 것들이 여기 적혀 있는데, 종합 비타민, 유산균이 있죠. Вы можете увидеть на экране витамины, которые лучше принимать до обеда. Это мультивитамины, пробиотики. 우리 몸에 종합 비타민, 비타민들과 미네랄이 충분하지 못하면은 대사가 잘 이루어지지 않고요. 그리고 뭔가 좀 패스트푸드나 이런 거를 먹더라도 기름을 먹더라도 몸에 비타민과 미네랄이 많이 있으면은 그게 좋은 성분으로 바뀌어서 우리 몸에 활력을 줄 수가 있는데 그게 아니라면은 오히려 음식을 내가 힘이 생기려고 음식을 먹었는데 그게 오히려 독이 되는 경우가 생기기도 해요. И если в нашем организме достаточное количество витаминов и минералов, то тогда и обмен веществ тоже будет работать хорошо. Но если И также, если достаточно витаминов, минералов, и даже если мы съедим что-то вредное, где много масла, например, фастфуд, то организм сможет изменить, переварить эту пищу и придать нам энергию. Но если же в организме не хватает витаминов и минералов, то наоборот, от такой пищи мы не будем получать ни энергию, и наоборот, она станет для нашего организма вредна. 그래서 멀티비타민은 오전 중에 꼭 드셔서 우리 몸에 활력이 생기게 하고 우리 몸이 잘 하루 종일 돌아갈 수 있게 만드는 게 좋습니다. Поэтому очень важно принимать мультивитамины до обеда для того, чтобы придать энергию организму и улучшить обмен веществ. 저녁 늦게 멀티비타민을 먹게 되면은 몸은 그제서야 우리 주인이 이제 활동을 시작하려고 멀티비타민을 먹었나 보다 생각하고 잠이 잘 안 올 수가 있어요. 그래서 오전 중에 꼭 드셔야 됩니다. Если вы примете мультивитамины к вечеру после обеда, то организм подумает, что наше тело вот только сейчас, значит, начинает свой день и вот придаст энергию, начнет работать. Поэтому, возможно, вам будет труднее уснуть. Поэтому обязательно мультивитамины принимайте до обеда. 그리고 오전 중에 먹으면 좋은 건강기능식품 중에 또 유산균이 있죠. И что еще хорошо принимать до обеда, это пробиотики. 유산균은 우리 장 건강에 도움을 주는데요. 장 건강이 좋아지면 우리 면역력도 같이 좋아져요. Пробиотики, они помогают здоровью нашего кишечника. И если наш кишечник здоров, то тогда и улучшается иммунитет. 왜냐면요, 우리 몸에 있는 면역세포 중에 70%가 다 장에 있어요. Так как 70% здоровья желудка это влияет на иммунитет. 그리고 또 장뇌축 이론이라고 해서 장과 뇌가 하나로 연결되어 있다는 이론이 최근에 이제 발표가 되면서 더 많은 사람들이 이 장 건강을 관리하는 데에 관심을 갖고 있죠. И также в последнее время ученые говорят о том, что также здоровье кишечника связано и с работой мозга, поэтому сейчас к кишечнику поступает еще больше интереса. 그래서 유산균을 잘 챙겨 먹으면은 우리가 화장실을 잘 갈 수 있을 뿐만 아니라 면역력도 좋아지고 그리고 뇌와 연결되어 있어서 행복 호르몬에도 작용을 해요. Поэтому, если у вас будет здоровый кишечник, вы не только сможете без проблем ходить в туалет, но и также у вас будет хороший иммунитет, и так как он влияет также на работу мозга, в мозгу будет лучше вырабатываться гормон счастья. 그리고 저녁에 먹으면 좋은 영양제를 또 살펴보자면 첫 번째로는 오메가3예요. 저녁이라기보다 오후에. И далее, какие БАДы лучше принимать после обеда? Первое– это омега-3.
오메가3는 너무 잘 알고 계시는 것처럼 혈행 개선에 도움을 줘요. Как вы знаете, омега-3 нужна нам для кровообращения. 그런데 복용량에 따라서, 섭취량에 따라서, 권장 섭취량보다 조금 더 먹으면 안구 건조에도 도움을 주고요. 그거보다 좀 더 먹으면 직접 지방세포를 분해하는 기능까지도 해요. Но также у омеги-3 есть функция по ее дозировке. Если выпить чуть больше э, ежедневной дозировки, то тогда омега-3 очень хорошо влияет, очень хорошо помогает от сухости глаз. Если к этой дозировке еще немного добавить, то также омега-3 очень хорошо расщепляет жировые клетки. 그리고 콜레스테롤 수치를 낮춰주는 역할도 하는데, 우리 몸이 주로 오후에 콜레스테롤이 많이 생성이 되니까 오후에 드시면 좋아요, 오메가3는. И также омега понижает уровень холестерина, а так как холестерин у нас больше всего вырабатывается именно после обеда, поэтому омегу-3 нам тоже лучше пить после обеда. 네. 그리고 오메가3는 우리 몸에서 소화 효소가 나와야지만 분해가 되고 흡수가 될 수 있기 때문에 공복에 드시는 것보다 식후에 드셔야지만 흡수가 제대로 될 수 있어요. И также омега-3, она лучше усваивается в нашем организме, если у нас есть пищеварительные ферменты. Поэтому лучше принимать омегу-3 не натощак, не на пустой желудок, а после еды. 오메가3는 또 숙면에도 도움을 주기 때문에 저녁 식사 후에도 드셔도 좋습니다. И также омега-3 хорошо влияет на сон, поэтому также хорошо принимать омегу-3 после ужина. 저는 요즘 다이어트도 하고 있는데, 오메가3, 저희 알래스카 이 오메가3 양으로 따지면은 하루에 6 캡슐을 먹으면 직접 지방세포를 분해하는 데도 도움을 줘요. 그래서 저는 점심 먹고 3알, 저녁 먹고 3알 이렇게 먹고 있어요. Я сейчас также сижу на диете, и если брать омега-3 Аляска, то чтобы омега-3 начала расщеплять жировые клетки, омега-3 Аляска нужно принимать в день по 6 капсул. И я принимаю 3 капсулы после обеда и 3 капсулы после ужина. 그리고 또 다음으로 오후에 먹으면 좋은 영양제는 루테인이에요. И следующий БАД, который лучше принимать после обеда, это лютеин. 요즘 현대인들이 가장 걱정되는 그 건강이 눈 건강이라고 해요. В настоящее время больше всего люди переживают за здоровье глаз. 왜냐면 요즘 컴퓨터도 너무 많이 하고 스마트폰도 많이 보고 하다 보니까 눈이 금방금방 피로해지고 요즘 대부분들이 다 안경 쓰고 계시고 눈 건강을 챙겨야 되겠다 이 생각을 하시는 분들이 어린 사람들부터 나이 든 사람들까지 가릴 거 없이 정말 많죠. Так как очень много людей постоянно пользуются компьютером, телефоном, много работают, и очень быстро глаза из-за этого устают, и поэтому вне зависимости от возраста, от самых молодых до пожилых людей сейчас очень начинают сильно заботиться о своем здоровье глаз. 이런 눈 건강에 도움을 줄 수 있는 게 바로 루테인입니다. И что же может помочь здоровью глаз, это лютеин. 루테인은 우리 몸에서 스스로 합성되지가 않아요. 그래서 밖에서 또 꼭 섭취를 해줘야 돼요. Лютеин не вырабатывается в нашем организме, поэтому мы должны принимать его извне. 그리고 함께 먹으면 좋은 조합이 또 있어요. И также есть витамины, которые эффективнее будет принимать вместе с лютеином. 눈이 우리가 나이가 들면서 자연스럽게 노화가 되고 점점 안 보이고 가까이 있는 게 또 안 보이기도 하고 하잖아요. 그런 것처럼 눈 노화에 좋으려면은 루테인과 비타민 A를 같이 드시면 좋고요. Для того, чтобы следить за здоровьем глаз при старении, то есть это когда у нас мы начинаем хуже видеть вблизи, то лучше принимать лютеин с витамином А. 우리가 또 이런 PC나 스마트폰을 볼 때 여기서 블루라이트가 나와요. 근데 그 블루라이트를 자꾸 보면은 눈이 많이 피로해지는데 그 피로도를 개선하기 위해서는 루테인과 아스타잔틴을 같이 드시면 좋아요. И также для людей, которые много работают с компьютером, с смартфонами,
то лучше принимать айлютеин вместе с астаксатином. 그리고 또 안구 건조를 예방하기 위해서, 안구 건조가 심하시거나 아니면 안구 건조를 예방하고 싶어 하시는 분들은 아까 말씀했던 오메가3를 같이 드시면 좋습니다. И также, если у вас очень сильно сушатся глаза или для профилактики сухости глаз, то лучше принимать лютеин вместе с омега-3. 네. 그리고 루테인은 밤에 섭취하면 수면 중에 또 눈 회복에 도움을 준다고 하기 때문에 잠들기 전에 루테인을 꼭 챙겨 드시길 바랍니다. И также, если принимать лютеин перед сном, то во сне глаза также будут восстанавливаться, поэтому лучше принимать лютеин к вечеру. 네. 그리고 이것들 외에 우리가 챙기면 더 좋은 그런 건강기능식품들도 많이 있어요. И также есть очень много БАДов, помимо тех, которые перечислили, которые также нужны нашему организму. 네. 각자 생활 습관이나 특징에 따라 챙겨야 될 건강기능식품들이 따로 있지만 하나하나 또 알려드리자면은 일단 칼슘하고 마그네슘, 우리 제품 중에 칼마디가 있죠. 50대 아니면 40대 이상일수록 또 뼈 건강이 점점 약해져요. 그래서 이런 칼마디를 꼭 챙겨 드시면 좋아요. Конечно, также БАДы, есть различные БАДы, которые нам можно принимать в зависимости от нашего запроса, от состояния, но если выделить, то это будет магний и кальций. В нашем продукте они собраны в один, это триактивный кальций. Особенно вот после 40-50 лет очень важно следить за здоровьем костей. 그리고 40대 이상의 여성분들에게서 거의 나타나는 갱년기 증상 있죠. 갱년기 증상을 겪는 분들은 또 루바브 추출물과 칼슘, 마그네슘을 같이 드시면 좋아요. И также для женщин после 40 лет при симптомах климакса также очень хорошо будет корень ревеня и также вместе принимать с магнием и кальцием. 네. 또 술을 자주 드시는 분이시거나 아니면 술은 안 먹지만 그래도 내가 항상 피곤함이 좀 있다, 피로하다를 많이 느끼시는 분들은 밀크시스를 꼭 챙겨 드시면 좋아요. И также, если вы употребляете часто алкоголь, или если вы не употребляете, но при этом у вас постоянная усталость, то тогда очень хорошо попробовать расторопшу. 그리고 또 중년 이상의 남성분들에게는 소팔메토도 추천을 합니다. И также для мужчин выше среднего возраста очень полезно принимать сопальмето. 네, 같이 먹으면 좋은 영양제 궁합에 대해서 또 소개를 해드릴 건데요. Также расскажу о том, как эффективнее вместе принимать витамины и минералы. 우리 전 세계가 코로나 시기를 겪으면서 바이러스가 얼마나 무서운지 또 한 번 겪게 되었잖아요. 이런 바이러스 질병 같은 거에는 종합 비타민과 비타민 C가 필수예요. С возникновением коронавируса мы еще раз убедились, насколько страшными могут быть разные вирусы. И вот против таких вирусов очень важно принимать мультивитамины и витамин С. 종합 비타민 안에도 비타민 C가 들어 있기는 하지만 비타민 C는 충분히 채워주는 메가도스 요법이라고 하거든요. 아주 과하게 많이 먹는 거. 근데 그렇게 먹는다 하더라도 몸에서 필요한 만큼만 쓰고 안 필요한 거는 다 소변으로 배출이 되기 때문에 오히려 충분한 양을 많이 드셔주시는 게 더 효과가 좋아요. Витамин С, он также есть и в мультивитамине, но для того, чтобы нам получить вот ту нужную нашу индивидуальную дозу, заполнить тот недостаток в нашем организме, лучше принимать даже чуть больше, потому что все ненужное, что вот уже в переизбыток выйдет, оно из нашего организма само уйдет. Поэтому лучше принимать чуть большее количество, чтобы это все могло усвоиться, а все, что не нужно, оно само из организма выйдет. 특히 우리가 겪었던 코로나 같은 바이러스들은요,
새로운 바이러스가 앞으로도 계속해서 나올 수가 있거든요. 그때마다 약이 또 개발되고 우리가 또 약을 먹고 뭐 주사 맞고 하려면 또 시간이 굉장히 많이 걸려요. 그렇기 때문에 아예 그런 바이러스와 싸워서도 이길 만한 그런 면역력을 내 스스로가 가지는 게 되게 중요해요. Особенно вот коронавирус. Это для нас был новым вирусом, и, возможно, в дальнейшем эти вирусы будут также появляться, постоянно новые. И также для того, чтобы появилось это лекарство от вируса, тоже должно пройти какое-то время. И лучше же нам, конечно, сразу подготовиться и восстановить, укрепить наш иммунитет, чтобы он мог бороться. 그래서 건강기능식품을 평상시에 내가 아파서 먹는 게 아니라 내가 건강한 사람들이 건강할 때부터도 먹는 게 건강기능식품이거든요. 이럴 때 미리미리 건강기능식품을 잘 챙겨서 앞으로 있을 질병에 대비할 수 있도록 하셔야 돼요. И поэтому БАДы мы не принимаем тогда, когда мы уже заболели. БАДы мы начинаем принимать, когда мы еще здоровы, для того, чтобы предотвратить различные заболевания, то есть укрепить наш организм. 건강기능식품은 가장 중요한 게 꾸준히 먹는 게 가장 중요해요. Что важно, самое важное при употреблении БАДов, это принимать их постоянно. 근데 제가 앞에서 정말 많은 다양한 건강기능식품들을 소개를 해드렸는데 심지어 그것보다도 더 많은 종류의 건강기능식품들이 있어요. Я вам рассказала уже о достаточно таком количестве БАДов, и помимо них, конечно, еще есть еще больше БАДов. 우리가 이거 좋은 거 알겠고 먹어야 된다고 생각은 하지만 이거를 내가 하루하루 까먹을 때도 많잖아요. Я знаю, что они очень полезны для моего организма, они укрепляют, помогают, но бывает, что я могу забыть о них. 네. 이게 내가 습관이 되어 있지 않다 보니까 그리고 내가 지금 당장 아파서 먹는 게 아니다 보니까 잘 챙겨 먹는 게 쉽지가 않아요. Так как я еще не привык, или, например, я не чувствую каких-то проблем, я здоров, и поэтому еще чаще забываю о том, что вот мне нужно принимать БАДы. 그래서 이런 고민들을 해결하기 위해서 애터미에서 멀티팩을 출시를 하는 겁니다. И для таких людей, чтобы разрешить вот такую проблему, компания Atomi выпускает мультипак Atomi. 네. 한국에서 건강기능식품을 잘 먹지 않는 분들을 대상으로 왜 안 드시고 계신지를 조사를 해봤어요. В Корее провели опрос среди людей, которые не принимают БАДы, почему они их не принимают. 근데 가장 많이 나온 답변이 내 건강 상태에 어떤 제품이 필요한지 모르고 꾸준히 챙겨 먹기 어려울 것 같아서 안 먹고 있다라고 답을 하셨어요. И самый частый ответ это было то, что я не знаю, какие БАДы мне нужны для моего организма, и мне трудно их принимать постоянно. 그리고 또 그 분들에게 어떤 부분이 가장 걱정이냐라고 물었을 때 첫 번째가 눈 건강, 그 다음이 피로회복, 스트레스, 콜레스테롤, 관절 이렇게였어요. И также их спросили, о чем больше всего они переживают в своем здоровье. И первое это было глаза, далее это усталость, стресс, уровень холестерина и здоровье суставов. 그리고 또 본인 말고 자녀들의 건강 관련 문제는 어떤 게 걱정되시냐라고 물었더니 첫 번째 면역력, 그리고 그 다음 순으로 스트레스, 눈 건강, 영양 균형, 건강, 전반적인 건강 증진 이렇게 답이 나왔어요. И также спросили, о чем, о каких аспектах здоровья вы переживаете у своих детей. Первое это было иммунитет, далее стресс, здоровье глаз, общий баланс, общее сбалансированное количество витаминов, минералов и также общее состояние здоровья. 많은 소비자분들이 이런 고민을 하고 있어요. 구매 전에는 나한테는 지금 어떤 건강기능식품이 필요할까? 그리고 구매할 때는 그러면 이거를 다 먹어도 괜찮은 건가? 이렇게 약을 많이 먹어도 괜찮나? 얼마나 먹어야 되나? 그리고 섭취를 할 때는 이걸 하나하나 안 까먹고 챙겨 먹기가 너무 힘들다. 이런 고민을 누구나 다 갖고 있어요. И у каждого человека могут возникнуть такие проблемы при использовании, при принятии БАДов. Это то есть как, что мне нужно для моего организма, что я должен принимать. Также
не слишком ли много я буду это все пить, не слишком ли много БАДов. И следующее это трудность в их применении. То есть все разом, мне это сложно запоминать, сложно пить, и как это все вообще нужно пить. 그 고민들을 해결하기 위해 애터미에서 4종의 멀티팩이 출시됩니다. Для того, чтобы разрешить такие проблемы, такие вопросы, выпускается мультипэк. 지금 여기 계신 분들은 이미 애터미에서 건강기능식품 따로따로 이렇게 다 구매해서 잘 챙겨 드시고 계시죠? Присутствующие здесь люди, я думаю, вы пьете уже на постоянной основе БАДы, Атоми и разные, то есть вот вы их пьете по отдельности, не забывая. 우리, 우리는 매주 이렇게 제품에 대해서 공부하고 서로 정보를 공유하고 하기 때문에 이거를 먹어야 나한테 좋다는 것도 알고 필요성을 느끼기 때문에 잘 챙겨 드시는 분들이 많아요. 근데 이 공부가 안 되신, 아직 모르시는 그런 분들은 이걸 왜 먹어야 되는지 하나를 먹기도 되게 불편해 하신단 말이에요. Так как мы с вами встречаемся каждую неделю, изучаем продукты, мы знаем, что они нам нужны для нашего здоровья, и поэтому мы их пьем, не забывая постоянно. Но для людей, которые впервые знакомятся с БАДами, для них это может быть затруднительно, и они могут забывать о том, что вот их нужно принимать. 그래서 이 멀티팩은 하루에 아침에 한 번, 한 봉지, 저녁에 한 봉지, 이렇게만 드셔도 어느 정도 충분히 건강에 필요한 건강기능식품들을 다 채울 수 있도록 만들어졌어요. И мультипэк, он был создан так, чтобы мы, принимая по одному пакетику утром и одному пакетику вечером, могли примерно сбалансированно поддерживать здоровье своего организма. 아까 대부분의 사람들이 고민이라고 말했던 그런 건강 관련 고민들 있죠. 그것들이 다 해결될 수 있게 담아져 있습니다. Как мы говорили ранее, о проблемах, которые волнуют сейчас людей, о здоровье своего организма, мультипэк все это решает. 이거는 그냥 하나하나 챙겨 먹기 귀찮은 분뿐만 아니라 저 같은 경우는 출장도 많이 다니고 여행 갈 때도 항상 그 통째로 챙겨갔었어요. 왜냐면 따로 옮겨서 다니면은 하루 정도는 괜찮은데 며칠 동안 그렇게 옮겨 다니면 우리 사실 건강기능식품들마다 통에 다 특수한 처리가 되어 있어서 열과 그 온도에 빛에 강해요. 그래서 변색되지 않고 변형되지 않고 우리가 건강하게 섭취를 할 수가 있는 건데 그걸 밖으로 빼놓는다거나 따로 소분해서 다니면 이게 건강기능식품이 변질될 가능성이 있어서 저는 항상 통째로 들고 다녀서 불편했었는데 요게 출시가 된다면은 여행 가거나 아니면 친구들한테 아니면 지인들한테 한 번씩 먹어보라고 줄 때도 너무 좋겠더라고요. И также для кого может быть удобен такой мультипэк, не только для людей, которые забывают или которым лень принимать все сразу, открывая каждую баночку, но также для людей, которые много, например, путешествуют. Я до этого путешествия брала все баночки как они вот есть, все их сразу вместе брала, потому что если их вытаскивать из банки и в каком-то другом с какой-то другой емкости перевозить, то они будут вида как-то изменяться, потому что в своей баночке они защищены от света, от каких-то внешних факторов, поэтому там они вот могут спокойно храниться. Но теперь с выпуском мультипэк я при путешествиях буду просто брать эти пакетики, что очень удобно при хранении, и также, например, мы можем угостить наших друзей и знакомых, также просто дать им один пакетик. 멀티팩 4종을 하나하나 이렇게 어떤 게, 어떻게 다르고 뭐가 들어있는지를 소개해 드릴 건데요. 첫 번째는 에센셜 팩, 멀티팩이에요. У нас есть 4 вида таких наборов, мультипэк, и первый это э, базовый необходимый набор. 에센셜 멀티팩에는 정말 딱 건강기능식품 나 원래 안 챙겨 먹었었는데
처음에 이렇게 쉽게 챙겨 먹기 위한 게 필요하다. 제일 기초적인 거, 기본적인 거 추천 좀 해달라 하시는 분들에게 추천할 만한 제품이에요. Этот мультипэк базовый мы можем порекомендовать тем людям, которые до этого не пили БАДы, которые вот хотят начать, хотят попробовать. То есть это вот самая-самая такая база, фундамент, с чего нам стоит начать. 여기는 우리 제품 중에 프로펙타민, 마이크로바이옴, RTG 오메가3가 들어있어요. В этом мультипэке собраны такие БАДы, как пропектамин, а, микробиом и RTG омега-3. 이렇게 아침에 먹는 데이 봉지, 나잇 봉지 이렇게 두 가지가 있거든요. 아침에는 이거 프로펙타민하고 마이크로바이옴만 들어있는 이 봉지만 딱 까서 드시면 되고 저녁에는 오메가3만 들어있는 봉지만 딱 까서 드시면 돼요. Пакетики поделены на дневные и вечерние. И дневные, там есть пропектамин и микробиом. Мы открываем пакетик и достаточно принять вот только эти БАДы. И вечерний, там находится только RTG омега-3, вечером мы принимаем ее. 멀티비타민, 유산균, 오메가3는 남녀노소 누구나 다 섭취를 해야 하는 그런 건강기능식품이기 때문에 누구에게나 추천해도 좋습니다. Так как пропектамин, мультивитамины, микробиом, пробиотики и омега-3, они нужны абсолютно всем, и мужчинам, и женщинам разных возрастов, поэтому этот мультипак мы можем порекомендовать просто абсолютно всем. 근데 여기에 좀 이상한 점이 있어요. 혹시 건강기능식품 애터미 제품 공부를 열심히 하신 분은 어, 이게 좀 이상하다 싶으실 수 있을 것 같은데 그런 걸 느끼신 분 계세요, 혹시? Но также здесь вы можете заметить какую-то очень странную вещь. Особенно вот для людей, которые много изучают БАДы, витамины Атоми, заметили ли вы что-то странное? 네, 다들 공부를 조금은 더 하셔야 될 것 같아요. Возможно, еще немного вам нужно поучиться, подучить. 여기 아침 봉투에 프로펙타민과 마이크로바이옴이 같이 들어있어요. 근데 우리가 알기로 유산균은 공복에 먹는 거고 프로펙타민은 식후에 먹어야 되는 거예요. 그 공복에 먹으면 속이 쓰리거든요. Что же странное мы можем заметить? У нас в одном пакетике вместе лежат пропектамин и микробиом, пробиотик. Но мы знаем, что пробиотик лучше пить натощак, а мультивитамины, пропектамин после еды. 유산균을 공복에 먹으라고 하는 이유는요. 유산균 안에는 균들이 살아있는 거잖아요. 유익균들이. 근데 우리가 밥을 먹을 때, 아니면 밥을 먹고 나서 이 유산균을 먹게 되면은 몸에서는 소화 효소가 나와요. 온갖 소화 효소들이 나오는데 그 소화 효소에 의해서 유산균들이 장으로 가기 전에 다 죽어버려요. 그러면 이게 장에서 기능을 하지 못하기 때문에 유산균은 밥 먹기 전에 먹어야 효과가 좋다. 이렇게 얘기를 하는 거거든요. Почему же пробиотики нам нужно принимать натощак? Потому что в пробиотиках, то есть пробиотики это лактобактерии, которые вот работают в нашем кишечнике. Но если мы поедим, после приема пищи у нас вырабатываются ферменты, которые переваривают эту пищу. И если принять пробиотики после еды, то эти ферменты, они как бы убьют лактобактерий до того, как они поступят в желудок. Именно поэтому пробиотики говорят принимать натощак до приема пищи. 그런데 다른 유산균들은 안 되지만 우리 마이크로바이옴 유산균은요, 특허받은 사중 코팅 기술로 설계가 되어 있어서 밥 먹은 다음에 아니면 밥 먹으면서 같이 먹어도 소화효소에도 이 안전하게 이 균들을 보호할 수 있는 그런 코팅 기술이 적용되어 있어서 같이 드셔도 이 좋은 균들이 장까지 다 살아서 до착할 수가 있어요. Но я не могу говорить за другие пробиотики других брендов, но наш микробиом, у него запатентованная технология четырехслойного покрытия, которая хорошо защищает лактобактерии, их покрывает, и они могут в сохранности дойти до кишечника, даже если мы будем принимать его во время пищи или после пищи.
그래서 아침에는 요 데이팩 하나 드시고 저녁에는 이 나이트팩 하나 드시면 됩니다. Поэтому базовый мультипак, здесь мы употребляем его утром один пакетик и вечером один пакетик. 네. 그 다음은 남자분들을 위한 맨 멀티팩이에요. Следующий мужской мультипэк. 그래서 남자분들에게 도움을 줄 만한 것들을 더 집중해서 넣은 제품인 거예요. То есть это продукт, который вот именно сконцентрирован на мужском здоровье. 그래서 맨 멀티팩의 데이팩에는요, 프로펙타민, 마이크로바이옴, 밀크시슬 이렇게 들어가 있어요. В дневном пакетике мужского набора содержится пропектамин, мультивитамины, микробиом и расторопша. 그리고 나이트팩에는 징코엔나토, 루테인, 오소팔메토, 오메가3가 들어있어요. В вечернем пакетике содержится э, сопальмета, омега-3, лютеин и гинкоината. 네, 여기서 아까 소개해드린 제품 외에 다른 제품은 징코엔나토는 혈행 개선에 도움을 주고요. Здесь, о чем мы не говорили ранее, это гинкоината, оно нам нужно для улучшения кровообращения. 소팔메토는 전립선 건강에 도움을 줘요. Сопальмета, оно нам нужно для улучшения здоровья простаты. 근데 여기서 징코엔나토도 그렇고 오메가3도 다 혈행 개선에 도움을 주는 건데 어떻게 다른지 궁금할 수 있잖아요. Вы также можете задаться вопросом. У нас гинкоината и омега-3, они улучшают кровообращение, но чем же они отличаются? 오메가3는 우리가 피가 통하는 그 혈관 있잖아요. 그 혈관이 튼튼해지게 하는 데 도움을 줘요. Омега-3, она укрепляет кровеносные сосуды. 그리고 혈관에 노폐물들이 쌓여서 자꾸 혈관이 줄어드는 건데 그런 것들을 막아줘요. И также в кровеносных сосудах скапливаются шлаки, токсины и закупоривают их. Также омега-3 предотвращает этот процесс. 네. 근데 이미 혈관에 찌꺼기들이 많아서 자꾸 피가 잘 안 통하는 그런 경우 있잖아요. 그런 피에 이미 생겨버린 찌꺼기는 징코엔나토가 또 그런 것들을 부셔줘요. Но если у нас уже закупорены сосуды и кровь очень слабо через них проходит, то здесь нам поможет уже гинкоината. 네, 이미 혈관 속에 생긴 거를 오메가3가 없애주진 않고 오메가3는 있는 걸 더 튼튼하게 예방해주는 목적인 거고 징코엔나토는 이미 뭔가 생긴 찌꺼기들 이런 것들을 제거해주는 역할을 하기 때문에 둘을 같이 드시면 더 좋아요. То есть, если у нас сосуды уже закупорены, то гинкобилоба ината, омега-3, она а, не расчистит наш сосуд. И поэтому для того, чтобы предотвратить закупорку сосудов, нам нужно употреблять омегу-3. Но если сосуды уже закупорены, то здесь нам уже поможет гинкобилоба ината. 네. 그리고 이게 맨 멀티팩, 남성을 위한 맨 멀티팩이라고 나오기는 했지만 여기에 있는 제품들을 보시면 다 여자들이 먹어도 좋은 제품이에요. 그래서 그냥 보통 남자분들이 이렇게 구성해서 많이 드시니까 이름만 맨 멀티팩이라고 나왔지 나도 징코엔나토랑 밀크시슬을 이렇게 같이 챙겨 먹고 싶은데 이거 난 여자라서 구매 못 하겠네 이렇게 생각하지 마시고 드셔도 상관없습니다. И также, как вы можете увидеть, все эти продукты, они также и употребляются и женщинами. Просто для того, так как они, эти продукты очень полезны для также мужского здоровья, поэтому и название у них мужской мультипак. Но если вы хотите пить вместе и расторопшу, гинкобилоба ината и так далее, то, конечно, вы можете спокойно купить и пить также этот набор. 그리고 맨 멀티팩이 있으니까 우먼 멀티팩도 있어야 되겠죠? И также, если у нас есть мужской мультипак, то, конечно, будет и женский. 네, 데이팩에는 우리 에센셜에서 봤던 데이팩에 칼슘, 칼마디가 더 추가된 거예요.
Здесь в дневном пакетике добавляется к пропектамину и микробиому триактивный кальций. 왜냐면 여성이 남성보다 골다공증 발생률이 무려 5배가 높다고 해요. 그래서 여자분들은 남자분들보다 칼슘을 더 잘 챙겨주셔야 돼요. Так как у женщин чаще возникает остеопороз, то есть кости становятся слабее, поэтому женщинам особенно нужно принимать кальций. 나이트팩은 맨 멀티팩과 비교를 해보자면은 맨 멀티팩에 있던 징코엔나토와 소팔메토가 빠지고 우먼 멀티팩에는 칼마디와 루바부킨이 들어갔어요. Какие изменения с мужским? То есть здесь у нас нету гинко билоба и ната и сопальмето, но добавляется корень ревеня и лютей и триактивный кальций. 네, 여기에 또 루바부킨이 갱년기에 도움을 주는 루바부킨이 들어있다고 해서 젊은 여자분들은 그러면 난 이거 먹으면 안 되겠다. 이거는 40대 이상만 먹는 거구나. 이렇게 생각을 하실 수도 있지만 루바부킨은 갱년기에만 도움을 주는 게 아니라 피부 노화 방지에도 좋고 그리고 장 건강도 개선해주고 면역에도 도움을 주기 때문에 여자분들 다 드셔도 돼요. И так как здесь присутствует королевский ревень, то, возможно, молодые девушки могут подумать, что тогда этот набор не для них, что женский мультипак нужен для женщин от 40 лет и выше. Но это не так, так как королевский ревень, он, конечно, и способствует улучшению симптомов климакса при климаксе, но также он препятствует старению кожи, улучшает также работу кишечника и 장kun간 면역, 네, 장 건강, 면역, 그리고 피부 노화 예방. и также улучшает иммунитет. 네. 그리고 마지막으로는 리바이탈 멀티팩이에요. И также индивидуальный мультипэк. 이 리바이탈 멀티팩은 중장년층을 위한 멀티팩으로 나온 거긴 하지만 사실 저도 이미 다 먹고 있는 그런 것들로 구성이 되어 있어서 이것도 누구나한테 추천할 만한 제품인데 정말 기본적인 것만 원한다 하면은 아까 처음에 소개해드렸던 에센셜 팩, 좀 더 거기에서 난 더 챙겨 먹고 싶다 하면은 이 리바이탈 멀티팩 이렇게 추천해 주시면 좋을 것 같아요. 성별 상관없이. Этот набор, он представлен для людей среднего и пожилого возраста. Но, несмотря на это, все равно там продукты содержатся, которые мы все уже пьем. И также и даже я. Поэтому также он подходит для молодых людей. Если вы хотите принимать самые базовые БАДы, то тогда вам стоит попробовать первый набор, базовый мультипак. Если к нему вы хотите добавить больше функциональности, то попробуйте именно этот набор. 여기 리바이탈 멀티팩의 데이팩에는 프로펙타민, 터바신 MSM, 마이크로바이옴, 칼마디 이렇게 들어있고요. В дневном пакетике содержится пропектамин, турмацин, микробиом и триактивный кальций. 그리고 나이트팩에는 루테인, 오메가3, 터마신 MSM 들어있어요. И в ночном пакетике лютеин, омега-3 и также турмацин. 근데, Следующее. 근데 우리 애터미 제품에 원래 눈 건강 영양제가 두 가지가 있어요. 아이루테인 그리고 루아잔틴. В Атоме есть два БАДа, которые помогают нам при здоровье глаз. Это айлютеин и луазантин. 근데 아까 앞에서 말씀드렸던 것처럼 우리가 이런 컴퓨터나 스마트폰을 많이 봐서 블루라이트 때문에 피로해지는 이런 눈의 피로도는 아스타잔틴이라는 게 낮춰줄 수 있어요. 근데 원래 우리 제품 중에 루테인에는 아스타잔틴이 안 들어있고 루아잔틴에만 아스타잔틴이 들어있어요. Как говорилось ранее, для здоровья глаз при долгом использовании телефонов, ноутбуков, компьютером нам нужен такой
такое вещество, как астаксантин. И он есть в луазантине, в ай-лютеине его нету. 근데 이 멀티팩에 들어가 있는 우리 루테인에는 다 아스타잔틴이 함유되어 있는 거기 때문에 어, 루아잔틴을 챙겨 드시던 분들도 이 멀티팩에 있는 영양 성분으로도 충분히 원래 드시던 아스타잔틴이 섭취될 수 있어요. Но в наборе, в мультипаках, который в этом лютеине содержится астаксантин, поэтому люди, которые до этого принимали луазантин, вы можете не переживать и спокойно принимать мультипаки. И также вы будете защищать ваши глаза от работы компьютеров и смартфонов. 네. 루테인이 이 맨 멀티팩, 우먼 멀티팩, 리바이탈 멀티팩에 다 모두 들어가 있고 여기 있는 루테인에 모두 아스타잔틴이 다 포함된 거예요. Лютеин содержится в мужском наборе, в женском и индивидуальном наборе, и во всех них содержится также астаксантин. 이 가격들을 소개를 해드리자면요. 에센셜 멀티팩 가장 저렴하게 6만 원, 30호 한 달분이 6만 원이고 맨 멀티팩 11만 5천 원, 우먼 멀티팩 11만 8천 원, 리바이탈 멀티팩 12만 3천 원 이렇게 출시가 될 예정이에요. 다 30호씩 들었어요. 한 달분. Наборы, они представлены на месяц. Самый базовый, более доступный по цене, это базовый мультипак 60 тысяч вон. Дальше мужской мужской мультипак 115 тысяч вон, женский мультипак 118 тысяч вон и индивидуальный 123 тысяч вон. 당연히 내가 원래 칼마디 따로, 뭐 마이크로바이옴, 뭐 프로펙타민 따로 해가지고 다 잘 챙겨 드시는 분들은 굳이 이걸 구매하실 필요는 없어요. 그렇게 내가 따로따로 챙겨 드실 수 있으면 그렇게 드시는 게 더 저렴해요. 근데 내가 하루에 그런 걸 다 챙겨 먹기 불편하고, 딱 두 개만 봉지 뜯어서 먹고 싶다. 아니면 여행 가거나 아니면 누구한테 추천해주고 싶을 만한 그런 사람이 있다. 하시는 분들에게 추천해드릴 만한 제품이고요. 그리고 그렇다고 해서 값이 훨씬 더 높아지게 출시가 되거나 그런 게 아니라 정말 딱 포장값 있죠. 이렇게 따로따로 소분하기 때문에 이 봉지도 사실 특수한 기술이 적용된 봉투예요. 이게 이렇게 캡슐들이 섞인 상태로 보관이 되어야 하는데 당연히 열과 물 뭐 이런 데 강해야 되겠죠. 그래서 그런 포장값만 조금 추가된 상태이기 때문에 그렇게 알고 한번 드셔보시고 그리고 추천할 만한 분을 찾아보셔도 좋겠습니다. Но, конечно, если вы уже принимаете все эти витамины по отдельности и не забываете о них, то вы можете принимать так и дальше. То есть покупать по каждую баночку по отдельности выходит немного дешевле. Но если вы постоянно забываете принимать БАДы или вам лень открывать каждую баночку каждый раз, вы хотите просто открывать один пакетик и просто его сразу выпивать. Или, например, у вас есть знакомые, которым бы вы хотели порекомендовать такие наборы, которые могли легко и удобно познакомиться с БАДами, то это как раз вот будет очень хорошо для таких людей. Но и при этом, то есть цена этих наборов, она не будет сильно превышать, то есть там вот можно сказать, просто взята цена за саму эту упаковку. И также упаковка, она также была разработана по специальной технологии для того, чтобы уберечь витамины от солнечных лучей, от каких-то высоких температур и внешних факторов. 다른 타사 아메이나 유사나에도 이런 멀티팩이 판매가 되고 있기는 한데요. 함량이나 가격을 비교를 해보시면은요, 우리 제품보다 함량은 훨씬 낮게 들어있는데 가격은 두세 배가 비싸요. И если сравнить также такие наборы в других компаниях, Amway и остальные, то можно увидеть, что в других компаниях, в других магазинах такие наборы, они меньше по объему, по количеству питательных веществ, но при этом намного дороже. 그래서 주변에 아마 멀티팩을 이미 드시고 계신 분이 계시다고 하면은
우리 애터미 제품으로 한번 비교도 같이 해주시고 바꿔서 드셔보시라고 추천해주시면 좋을 것 같습니다. И поэтому, если у вас также есть люди, которые уже принимают витамины такими наборами, то вы также можете рассказать им о наборах, мультипаках Атоми, показать и сравнить стоимость и содержание. 제품 출시일은 바로 내일인데요. 맨 우먼 리바이탈 팩만 내일 먼저 출시가 되고요. 에센셜 팩은 27일에 출시가 됩니다. 내일 우먼 에센셜 팩 빼고 맨 우먼 리바이탈은 다 내일 2시 출시돼요. 한국 시간 2시. Завтра уже выходят в продажу эти наборы. А, Завтра выходит базовый набор, мужской и женский индивидуальные наборы. И основной базовый набор, он выйдет 27 мая. 네. 그래서 오늘 이렇게 건강기능식품을 우리가 왜 골고루 챙겨야 되는지, 왜 음식만으로는 섭취가 될 수 없는지, 그리고 그 귀찮아서 잘 챙겨 먹지 못하는 그런 분들을 위해 우리의 제품 중에 이런 멀티팩이 출시가 되었으니 소개를 해주시면 좋겠다는 의미로 오늘 이 신제품에 대해서 소개를 해드렸습니다. Сегодня я провела лекцию, чтобы вы больше узнали о витаминах, о минералах, почему их стоит принимать, почему мы не можем получать эти питательные вещества уже просто из пищи, и также для того, чтобы вы могли также рассказать другим людям, которые еще не хотят их принимать или которым лень все вместе их принимать, чтобы вы могли поделиться этой новинкой. 네. 건강기능식품 나도 잘 못 챙겨 먹었던 분들은 꼭 챙겨 드시고요. 그리고 주변에 건강기능식품 왜 먹어야 되는지 잘 모른다. 근데 항상 좀 피곤하고 눈도 아프다 그러고 뭔가 문제가 있는 것 같다. 건강에 문제가 있는 것 같다 하신 그런 분들은 요거를 한번 한 포씩 이렇게 하루씩 드셔보시라고 샘플로 주면서 한번 소개를 해봐도 너무 좋을 것 같아요. 사업에 활용하기에. Если вы еще не употребляете, не принимаете БАДы, то обязательно попробуйте, обязательно поддерживайте ваш организм. И также, если в вашем окружении есть такие люди, которые не хотят, не видят надобности принимать БАДы, но при этом их что-то постоянно беспокоит, например, постоянная усталость, там, сухость глаз и так далее, то посоветуйте им этот набор, вы можете даже там поделиться своим там парочкой, пакетиками, и чтобы они попробовали, чтобы также они узнали об этом. 네. 오늘 강의 이렇게 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. На этом закончу сегодняшнюю лекцию. Всем спасибо. Если